Всем приветственного брутозавра! Сегодня мы рассмотрим одну локацию из Shadowlands под названием Малдраксус на предмет фарма травы и руды. В предыдущем видео я показал своего друида, свой интерфейс с аддонами и наполнение своих сумок. Для тех, кто не видел этого видео, я оставлю подсказку справа в углу и ссылку в описании. Теперь без остановки начнем разбор каждого из представленных спотов. По всем маршрутам я буду летать 1 час. А вам потребуется всего пара секунд, чтобы подписаться и нажать колокольчик. Начнем с желтого спота. Небольшой спот снизу под домом кадавров. Из плюсов. Первое. Быстрый разгон спота. Второе. Небольшой размер, который позволяет увидеть всю территорию при пролете туда и обратно. Третье. Небольшая конкуренция, если в этом месте нет локалки. Отмечу одну особенность спота, а именно довольно плотное скопление агрессивных мобов, которые непременно на вас нападут при приземлении. В этом есть свой плюс и минус. Если ваш гир не позволяет вступать в битву, то данная особенность превращается в минус, так как разборка с адами будет отнимать довольно много времени. Однако если гир 200+, то данное недоразумение превращается в плюс, так как с грязешкуров, трутней и всех их разновидностей мы получаем мясо мерзкого ползуна, которое неплохо стоит на аукционе и вкупе с травой и рудой приносит довольно приятный доход. По истечении часа у меня получилось 369 костяного корня, 116 аксииновой руды, 306 листритовой руды, 44 белодонны, 31 илетиевой руды, 338 смертоцвета, 63 пористого камня, 7 теневого камня и 5 мяса мерзкого ползуна, так как я старался не вступать в битвы. Общий доход с данного спота в час составил 25 710 монет. Переходим к красному споту. Находится он в доме ритуалов и имеет отличное время реса по данному маршруту. К плюсам данного спота отнесем: первое – отличное время спауна ресурсов, второе – небольшая конкуренция, а также небольшую особенность данного спота. При принадлежности к ковенанту некролордов и прохождении квестов в доме ритуалов мы получаем возможность менять личину и делать всех враждебных нипов нейтральными, тем самым упрощая фарм в местах, где на споте травы и руды собрано много врагов. Час фарма позади, пора переходить к итогам. Итак, 460 костяного корня, 516 смертоцвета, 86 аксииновой руды, 7 илетиевой руды, 122 листритовой руды, 6 теневого камня, 18 пористого камня, 66 белодонны. Общий доход со спота в час составил 27 286 голды. Приступаем к фарму на синем споте, моем любимом. Расположен он слева от театра боли и представляет собой небольшую площадку с тауралами. Что у нас по плюсам? Первое. Небольшой спот, на котором видно весь спаун при пролетке из одного конца в другой. Второе. Быстрый разгон спота. Третье. Самый безопасный спот Малдраксуса. Но и без минусов не обошлось. Огромная конкуренция на данном споте приводит к тому, что иногда собрать ресурсы просто невозможно, из-за того, что они исчезают прямо перед вами. Традиционный час прошел, и мы смотрим на результаты. 293 костяного корня, 136 аксииновой руды, 202 листритовой руды, 30 белодонны, 44 пористого камня, 398 смертоцвета, 10 илетиевой руды, 7 теневого камня. Общая сумма лута 20 123 золотых. Следует отметить, что за 2 забега очень разнятся результаты. Так, за предыдущий забег итоговая сумма получилась 24 403 монеты, что все-таки пока что оставляет этот спот на последнем месте по добыче золота. С данным спотом закончили и перешли к новому. Находится он в доме кадавров и полностью его опоясывает. К плюсам данного спота можно отнести: первое – полное отсутствие конкуренции, второе – в бой на данном споте можно вообще не вступать. А в остальном средний размер маршрута, среднее время спауна ресурсов,
Проще говоря, абсолютно среднее место для спокойного фарма. Средний час принес нам средние показатели, а именно 327 костяного корня, 387 листритовой руды, 274 аксииновой руды, 353 смертоцвета, 11 элетиевой руды, 72 пористого камня, 43 белладонны и 8 теневого камня. Общее количество золота за 1 час фарма равно 26 868 голды. А мы не сидим на месте и полетели к началу белого спота. В точке по координатам 54:35 начинается последний и самый большой маршрут на сегодня, полный пролет по которому занимает 5 минут ровно. Из плюсов сразу выделю то, что боев по данному маршруту можно избежать, так как ресурсов по пути очень много и время на бой можно потратить на добычу следующей руды или травы, а также актуальные тайминги появления всех точек спауна лута дает возможность летать в любом темпе даже начинающему фармеру. Что же мы получаем после часа сборов? 340 костяного корня, 381 аксииновой руды, 542 листритовой руды, 93 белладонны, 378 смертоцвета, 10 теневого камня, 22 элетиевой руды. Итого лута на 32 610 золотых монет. Теперь из вышеполученных значений мы можем высчитать, что в среднем с локацией в Малдраксус мы получаем 26 520 золотых. Как уже говорилось в предыдущем видео, ресурсы продаем по среднему значению рынка за последние 2 недели. А также не забываем о том, что с данной локации можно получить еще больше золота, если ресурсы будут использоваться в каких-либо профессиях. Но об этом в следующих роликах. Ну а сейчас поставьте лайк. На этом у меня все. Всего вам хорошего. Голда есть, но вы держитесь.